Вы должны правильно. Все, давайте услышали, вас услышали, сейчас примем как-то решение. если вы заангажированным или не Я же не гречу, будет, наверное, пусть Дмитрий озвучил, что те люди за столом сейчас будут решать на самом деле подниматься человеку подниматься. Я хочу буквально две минуты вашего внимания. Для того, чтобы мы. Сейчас понимали, что здесь происходит, да. И ради чего у нас мы модератор. здесь сегодня собрались. Здесь есть масса разных людей. В большей степени заинтересованных, меньше, именно в продолжении предпринимательской хотите. Но мы, вот общественность, да, что мы хотим? Мы хотим видеть чистый город. О земле говорили, да. На самом деле, вся земля Днепропетровская, это собственность громады. На нее имеют право, как и я. Так и любой в да? Нет. точно так же, как в парковкам относятся, да? человек поставил машину, это и моя земля, но я не езжу, ну, допустим, на автомобиле не езжу. Почему? Кто-то имеет, он должен платить за нее. Точно так же мы хотим выработать нам, действительно дать, нормальные, да? прозрачные но правила, вы чтобы, вы занимали, да? чтобы вы не тряслись, что, что завтра, завтра к вам приедут. Будете? Все будет да. И поэтому, вы смотрите, земля общая. У вас есть интерес, все понимают, продолжать эту деятельность. Были такие условия, что кто-то вынужден был ставить, кому-то легче было так ставить, эти коски. Но я, как гражданин, я не хочу проходить как таракан, пролезать, выходя из общественного транспорта между этими. Короче, подождите, я буквально еще полминут. Пол пол Большинство мафов, и вы со мной согласитесь, они установлены в ущерб. Нет, ущерб, мы ущерб, не ущерб не всем не прав. Понятно. Ну, Смотрите, это сейчас, да. а, извиняюсь, а, это да. это, да. но это но очень, очень спорные очень вопросы, все это понимают. Да. Ну, мы действительно, мы не Вот да? ну, давайте, давайте, поэтому сделаем, мы все хотим, да, всем патриоты этого города. Вот. Ну, да. ну мы да. все, ну, как бы, меряем, по-своему праву. Мы сейчас здесь, мы сейчас мы я сейчас я я скажу, мы сразу подадим сейчас вам и вам. Предлагаем пять кандидатур, у которых нет торговли. Это департамент торговли, нет своей торговли. Катерина Сорокина, Евгения Мальцева, Дмитрий Которев, Вадим Орел и Валерий Прокопенко. Вот мы предлагаем сразу эти кандидатуры, пусть им уже предметно задают вопрос. Кто это такие? Не знаю. Все, Куликовский. Кто? Куликовский. Представник штабу Яруша. Ну, Коломойская, а, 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 киоска. Нет. А, нет. У него есть ли, его... Значит, и... а а, пожалуйста, если пожалуйста, вы, думаете, вы думаете, что предприниматели хотят, чтобы все киоски остались, нет, мы сами за снос киосков, большинства киосков. И у нас в люди, которые стоят по 20 лет киосками, все, у кого были документы раньше, в отличие от левых киосков, чтобы вы понимали. Во-вторых, я хочу сказать этот ответ на вопрос мужчине. Потом, вот насчет общественности, значит, человек, который это работает на заводе, в офисе или еще где-то, не может быть общественником, потому что у него нет на это времени, если ему никто не платит. Это могут делать только предприниматели, у которых есть люди, которые за них работают, а они занимаются что общественной за бред, деятельностью. У нас еще есть дети, Значит, не третий, можно сказать, еще пошли, Девушка, извините Выйди, пожалуйста. пожалуйста. Девушка, я, я не говорю. Оба... Девушка, не если да? у вас, а не тыкать, если выйти, у пожалуйста. вас Ты нет статуса, почему ну, вы пытаетесь попасть в

я не, я не предприниматель, я преподаватель. У меня есть часы, я их читал, и остальное время свободно. Хорошая биография. Значит, что я хочу перевести в такой То есть у нас как бы дискуссия сводится к тому, что мы проблему не, ну, как бы мафов, которые заполнили весь город, свели к проблеме предпринимательства. Вот, и все. То есть, ну, предприним... проблема предпринимателя, она одна из факторов, которые существуют в этой... Самый главный фактор, который существует в проблеме мафов, это первый, это огромный коррупционный финансовый поток, который сметает на своем пути все. Новую полицию, которая обязана реагировать. Сейчас начнем на того, что полиция пришла, того, полиция начала... Давайте Полиции не будем. Ну что это за шея? мы время оттягиваем. Я хочу предложить, предложить поменять... У нас четыре, тут следующая заседания. ...по предпринимателю, все-таки уйти вот к тому, каким образом нам наладить отношения внутри города... Для того, чтобы у нас не было хлама, не было лотков, и предприниматели имели возможность становиться и зарабатывать. Вот ну, нам нужно найти вот такую вот конфигурацию и такую конструкцию. Это общие слова нам сейчас выступление к тому, что нам нужно такую конструкцию